Всем привет, с вами снова Жека, и мы сегодня будем играть замечательную игру э, Need for Speed Most Максим, поздоровайся. Всем привет. Эта игра очень популярная, игра, ну такая ведь, он сладенькая, Ну вышла на 2005 году, я, к сожалению, не играю в него эту игру, но игра очень популярна, будет, надеюсь, вам будет тоже понравился. Э, кто любит эту игру, э, напишите потом комментарии. Ну что, давайте. И ставьте лайки. Да, и давайте начнем. Ой. Это наш вот такой будет. Так, сохранить, естественно, да. Начинал мой новый профиль, извините, что у меня новый. Мало серий, ведь. начальному карьеру. Естественно, еще Максим будет некоторые советы будет еще разговаривать. Ну, короче, погнали. Да. Так, тихо слушаем видео срочно смотрим. Тихо. Это ящик с болтами? Дай-ка. Давай свой паспорт. <как> Он бешеный. <как> Осторожно, этот гад что-то... А забыл. конечно же, Рейзер тупой. Я думаю, ребята, мы будем не очень много снимать сейчас эту серию, потому что... Ну, на зарядке не очень много. Да. Так, да, мы даже должны я думаю, это сделать. Это минут 10, ну не очень большая, может даже меньше, потому что он сможет просто, просто <со> выключиться, поэтому... да. Всё. Что, Лана, ты... давайте, погнали! Так, на я тебе не мешаю? Нет, ничего. Когда будешь <со> смотреть. э, -э Озвучим будет на русский. Хорошо, что я еще, скачал себе из диска. Не из Steam э купил, и его я его скачал. Да, из диска. Да. я тоже скачала себе Да. может быть, ребят, я сколько наслада, но у меня пока что нету нельзя потому что, ну, я просто невозможно, потому что у меня телефона нету создать в общем, пока что у меня неполадки такие. в общем, Да. смотрим наслаждаемся мы а? уже это смотрели, мы кучу раз в него играли, правда? да, я уже несколько раз проходила я но... уже один раз игру у себя прошел да, Некоторое не... у меня вылетала да, если потому... ты включаешь замедление времени в общем, все, мы... Погнали. ну, мы же знаем, короче, что все. Да, да, так что ты, можно ну, и не переживать. Ну, ну, бить, не будем. Так, километров я помню. Так, вот так сделаем. Чтобы было удобно. Не я буду экономить. Не буду это читать. Блин, взял ударил. Мы не будем это видео смотреть, он у нас залагает. Ладно. Угу. Мы не будем смотреть. Мы не будем делать это видео смотреть, простите, пожалуйста, но у нас может просто зависнуть игра. Поэтому... Эм... А вот так, я уже забылся. Мы же просто я уже так сильно тогда поиграли недавно, поэтому... О, отличный старт. Угу. Отлично. Главное не поломаться. Новая тачка? Нет, тут можно еще ломаться. Ну, следующее следующая лучше не ломаться. Потому что так некрасиво ну, будет. Все, можно, хотя нас осталось всего mm. 7%. Ну, как бы 12. я! Но... Oh, yeah. Ну, как бы 7. Поэтому, я думаю, не очень долго еще нам осталось 4. снимать. Снимаем мы пока что почти 4. Тихо, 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 тихо. <вести> О, красиво, как я вошел. Сейчас mm -hmm. супер. Видите, я как уже давно, давно не играл в Need for Ох, как Женечка уже стала здоровенным. Ладно, я обращайте внимание. Просто смешно. У нас будет видео немножко подогнулось. Ну, извините, уже у нас нету какой-нибудь там суперкамеры там, чтобы... Супер. У нас денег столько нету. Ну, еще нету. Не профессиональные ютуберы все-таки. Мы же не профессиональные люди. У нас еще нету тут всяких таких штучек-дрючек. Класс еще вай. не закончили. Школа не класс. Ну, какая разница? Ну, в общем, все. Ну, Мы сейчас уварим ОДЛ. короче ой-ой-ой-ой-ой! Фу, успел! Фу, без врезаний! Фу. Отлично! Фух, повезло мне! Ну, даже не выиграть, я думаю. Без врезаний! отлично. Это очень Есть Мало. Ну, нормально. Давайте смотрим. слушаем это видео. Потому что смотрели. Тихо смотри. Будем в некоторый момент еще говорить. Да. Так, Может, тихо. Все, смотрите? Так, тихо. теперь идут на одного лоха больше надо просто забрать машинку и послать нафиг я тебе заберу да, ну, ну, как сейчас... да. я даже не послушайте да некоторые буду имена сейчас поговорить я уже уже не помню этих имена так тихо слушаю лучше всех ваших Нет, некоторые лучше

И не было такого, чтобы ты кистры мешал, что мне идет. Ага. Он же номер 15 в списке. Для него это мелко. У него есть стиль. Ну ладно, все ясно. Так вы струсили, да? Ну куда у него не урони. Урою. Иди сейчас урою. Ты самый легкий из всех. Угу. А 10 поставишь, а? Вот так, хочешь поднять ставки? Ну давай. Эй. Давай вызываем. Тут какие-то хулиганы в Бристане решили гоняться. Разнолосы все вокруг. <как> Приезжайте и скорую захватите. О, дуджувай, это самая классная машина. Но он тяжелый. тебя мустанг самый слабый. Так что молчи. Ну, сейчас будем вот это. Мы, мы не будем, будем это. Мы И зарядка скоро должна подойти к концу. Главное в полиции не врезаться. Потому что желать... наш 7... мастур, это тоже, э, так скажем, насладиться видео. Главное так не... Не бойся, не тебя заметишь. О, а, нет! Фух, отлично. Главное меня не сбрезаться. Да пусть ты можешь врезаться, тебе надо в другую гонке не врезаться. Кто потом против тебя Если я не буду врезаться, лайк за это. Да. Это не считается комментарии пишите там кому нравится кто играл на ну, понятно э, потом напишите да. мне комментарии можете за комментарии не только под этой игре, но и под всеми мы будем читать под всеми да иногда если у нас сил хватит не бойся хватит но еще. поставьте лайк за это я не врезался ни разу лайки за идеальный поворот у Женя да и поставьте лайк я, за Максима если что Женя очень хорошо играет то Поставьте лайк и напишите потом комментарий. Да, ну я тут играю, иногда, иногда лучше иногда. В общем, уже не помню. Мы же не можем сказать одинаково играем. А! -а, -а, -а! йо! -о! Не бойся я тут не вырезался. Yes. Отлично. Десять тысяч денег. У нас ребята сколько денег -9, 9% 9 минут. Я думаю, это. Нет, давай еще не закончим. Давай эту гоночку проедем и закончим уже не будем это читать. Сколько то Да скачайте сами и почитайте все. И скачайте себе программы Шаримани, и вы там устанавливаете. Мы установим Поставьте на русском, естественно. Да, ну вот теперь. Главное не влезаться. Да, у тебя главное не влезаться, ребята. Идите отсюда. не Главное поставьте лайк. И подпишитесь. В общем, это все. Лучше ж не спрашивать об этом. Так, давайте вот эти две гонки закончим хотя бы и закончим серию, правда? А потом продолжим эту карьеру. Да, думаю, давай две гонки закончим. Да, да, потому что будет там все Да, и вот идеальный поворот, ставьте лайк. Уже поставьте лайк. Не будьте такими жадными. Да. Будьте добры. Да, и всегда будьте всегда добрыми. Будьте рыбкой. Да. будьте любимыми котиками да ребята вы тут заметили что у нас на английском имя потому что на русском тут почему-то писать нельзя только на английском но ну, ребята извините это же мы не виноваты да это ну, в принципе, это, же, думал... это же это же разработчики эти это придумали ну в принципе я думаю по имени по нику джек я думаю вам будет понятно какое у него имя Да, тем более по каналу тоже в общем всё. да найдете меня поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Сколько подписчиков, я не знаю пока что. Пока что у нас не очень много подписчиков. Ох, идеальный поворот был. Поставьте лайк сразу же. Все, хватит просить лайки, а то еще люди скажут, что мы слишком много просим. Поэтому все. Мы тоже будем добрыми. Да, и будьте рыбкой. И будьте котенками. Котенки это добрые. я да, тут легко очень выиграю Тут. не такие сильные. Две гонки уже без врезаний. Лайк. Like. А то и три. Две или три, я не помню. Потому общем, что четыре не сработают, потому что Razer еще будет врезаться. Да, ребята, у нас когда мы будем покупать машину, тут, тут надо будет покупать машину потом. Я! <гас> <гас> э вот, и нам дадут там на 10 тысяч больше, это потому что мы одну игру прошли. <гас> то, что поздравляю, вы купили Need for Speed Underground 2. Классно. Так, все, я думаю, мы последнюю гоночку уже будем играть. Ой, е-мое, ребята, надо уже заканчивать. Нет, еще можно вот эту гоночку выметь. Давай это посмотрим. Видео Да, не будем смотреть, мы уже это смотрели. Да, думаю, давайте поставим на паузу. И это и пропустим. Все, ребята, продолжаем. Мы не хотели смотреть, не показывать вам. Если бы мы показывали, у нас будем к телефону зарядиться, допустим, все такое. Короче, все. Погнали! Не-не-не! сюда, скотина. Рейзер против Джек. Конечно же, Рейзер выиграл. У нас же масло кончится. В общем, ребята, это все по сюжету, поэтому мы пока что не будем ничего говорить. Нет, я поеду сюда. Хотя Женя уже все сказала, ладно. Смотрим. Если съедут 4 гонки, я конечно не выиграю И поставьте лайк. Да, потому что по сюжету надо все играть, это